Всем привет! С вами Данил Несмашна. Сегодня я хотел бы поиграть в игру Control City. Я чуть-чуть тут поиграл уже так. Совсем капельку, наверное. Да, вот она эта игра. Наверное, лагать будет. Ну, посмотрим. Я просто, наверное, расскажу про мой аккаунт. Может, в следующей серии там поиграю. Ну, может, в этой, посмотрим. Ну, загружайся. Офигеть, 4247 за день. Это сдохнуть можно. Как, как настолько вообще? Так, ну, в общем, вот он, я. У меня всего 68 монеток. У меня вот почти весь вот принц Бархана. Молния мне еще 4, я 4 купил, 4 у меня осталось. Ну, что я не могу купить, это Лик Возмездия и Скоробеус Революциус. И все. А остальное вроде бы я могу купить. Вот у меня тут всякая всячина. Из оружия у меня косар, но я не хочу его брать. Он как бы чуть хуже делает мне. Успит и быстро бегать. Есть политрук 17 пуль на 17. Он таки нормально. Я им редко пользуюсь. Я больше руком убиваю. 15 на 30. Ну, все-таки так хорошо. Есть у меня примус. Еще есть Дон. У примус не как бы тоже по, по душе больше, чем Дон. Сибиряк. Ну, у меня он один. Оружие офигенное. Убивает, ну вот, смотря каких противников. Вот мне она больше всего нравится. И быстро до базы долетаю с ним. Мини-Катюша тоже так нормальная ружка ну, конечно, не очень быстро убивает. Ну и вот я недавно купил дальнобойщик, вот и тут, вот у меня есть еще серп. Ну, вот так вот, в общем. Трамочный зал у меня три раза лучше здоровяк и один э, шмотник. Ну и все, больше ничего я не улучшал. Да и в принципе не хочу. Вот все мои оружки. Имея менять не хочу. Так, э, ну, у меня клана нет, вот хотел, вот, наверное, э, куплю вот эту штучечку, э, еще 5 заявок добавилось, куда я ему вот, сейчас попробую подать заявочку, куда-нибудь подальше, вот в 5, так, э, ну давайте попробуем вот дидоза, вот сюда подам, куда еще подать, ну давайте вот эту мафия ну, куда пойду, куда пойду, и давайте еще какой-нибудь, типа больше, вот, НС не стоп. И ну, у меня еще две заявочки. Сейчас, наверное, еще одну. И хватит, давайте подальше. же девяток. Uh, нет, наверное, восьмерочка. Или даже... Не, ладно, восьмерочка. Семерочка меня мне уже теоретически вообще не возьмут. Ну, ладно, все равно в семерочку. Так, uh, тут очень много. Так, вот. Mm, 70, 15 пикет Шотеры. А, Б, меч. Так, uh, здесь уже места нету. Так, ну такое, чтобы имя красивое было, вот, прикольное. Так, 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 вот, царь. Не очень. ну давайте, ну так что выбрать, наконец -то. Даже не знаю. Давайте все-таки давайте на восьмой посмотрим. Так. Все-таки здесь. А вот Аир. Аид. Вот, наверное, у него. А, вот еще МСД ТМ. Ну, вообще сюда подаю. да, Все, одну заемочку я оставлю, чтобы потом может подать. Так, вот мой друг э, Найк Винников. У него оружки хорошие. Так-то вот полигон. Политрук, извините. Э, ледовик, кладенец, э, от стебря, как у меня, э, гадюка и дальнобойщик. У меня нету гадюки. Вот у него есть гадюка. Ну, что у нас есть? Вот у меня э, вот это все есть. Из вот этого у меня только вот эти две, а этого нет. Из Рабаша у меня вот эти две. Никирия не покупал. Здесь тоже самое. А, нет, здесь у меня еще Дон и э, Примус. На два лучше. А здесь у меня Рейк. это то же самое, что Кладенец. И МММ-16 вроде бы у меня. И Комрад в начале э, политрук и партизан у меня тоже самое здесь у меня есть э, косарь у него ледовик ну, я в заражение редко играю поэтому вы меня извините вот ну, в общем вот так вот я 13 заражений 13 битой и 286 косарев э, партизан 34 политрук 24 рык 621 вот это больше всего наверное а нет вот теперь 1800 Здесь 400. А здесь вообще 250. Ну, э -э, я не знаю, что вам еще рассказать. Так-то. Э -э, Нет. Ну, наверное, все. Э -э, спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. Э -э, ну, в общем, всем пока и удачи.